один из объектов противника. Раунд Да, нет, дыма нет. Бомба взята. Зачем он тебе? Я что, непонятно сказал? На 2.45 же говорили. Вот, Андрей, вот. Игрок с бомбой убит. Вот Ясно. Бомба взята. Есть окно. Вот это прокидывает, я понимаю. Под окном. Ребят, вы меня сейчас как нервы будете, да? На респе, зайдите, давай, им надо. Да, блять, с вашей броней. Он вышел, да, Джон? Блин, я не буду так орать. Да нахера вам эта броня нужна? Слышишь, Архимед? Чё? Сейчас не подсаживайтесь сразу, если вам говорят, бля. Вроде внимание. Мы проиграли раунд. Ждем 20 Взорвите Да один помолчи. объект противника. 2.45 подсаживаем. Раунд начался. Бомба взята. Можно карком встать или нельзя? Просто пока вот никого не посажу, просто так готовлюсь. Да, меня уже Вот, прокинули. уже нахуй. Давай, сядь. ХП брони дайте сначала. Я ранена. Дайте аптечку. Блин, они тут уже стоят. Два Торпеда. рашим. Два заходим. Бегите. ХП, бро. На девятку сразу Мне подкиньте. нужно прикрытие. Я понимаю. Вперед, не останавливайся. Мина. Ребят, Пески. займитесь. Пески есть, Леску пески. смотри. Игрок с бомбой Зиги тоже медик. Телепорт. Прикинь, телепорт. Зиги медик. Хай-тек, ты открой для ДЛ эту. Зачем Джон пошел в Зигу? Бомба вообще где валяется? Да, Джон пошел туда. Блять, тресни. Резает Зиги. Пиздец, 3 раза по Марат стрельнул. А, он еще и телепорт. Фейт, отойди, там двое стоят. Сейчас спину пойдет. Граната пошла. Да как через дым этот петух? Блять. Иди. ХП надо. Надо поджимать. Вам надо рашить, они сейчас порезаются, все это всем бомба взята. Давай, раш. И сразу ходит. 5-30 секунд, блядь, вам бомбу еще ставить. Рашите или, блядь, стоите, отдыхаете. Бомба блядь. уже давно поставлена была. Установлено. Ресай. Зиги. Граната. Выйди. Помоги. Фейт, выйди. Помоги, блядь, Фейт, песков, помоги, песков. сними. О, вот это На нормально, пески это я зайди. понял. Хорошо, ресай, слева, ресай. Еще там же ресает. Пацан, Пески. пески. Давай, ложись, рейся меня. Ложись, Артик. Пацан, Что вы занимаетесь? Блин, Артик, иди, кулак, иди. И зашел в пески зашел. Пацан, зашел. Уходи, тяни время. Уйди. Кулак, уйди за этим. Тяни время. Рейсат пошел. За ящиком стань. Пусть Не ресает, скажи. Не скажи. Убегай, все, убегай. Да, убегай. Хорош. Красавчик. Команда Так, врага на единицу уничтожена. идем, прокидывай, на единицу идем. Установите бомбу возле одного из объектов. Так, Империя. 2.45 делаем, пацаны. Начался. 2.45 делаем.
Пошли, пошли. Стой. Давай. Меня Нет, сразу. окно. Кирилл, иди сюда. Меня сразу на ноль. На ноль меня. Блин, а я остался. ХП на мусоре. Ты как раз вовремя. Сейчас я Подкиньте на ноль. Спасибо. Откинь сетку, сейчас зайдем. Ну, заходим уже. Зайдите. Заходим. В мешках снайпер, мешки снайпер. Блин, я помню. Блин, зайдите, он на плане, все. КП 0 у него. Все, молодцы. Вражеский отряд разбит. Также халдим, двойку халдим. Установите бомбу. Зелень, девятку займите. Раунд начался. Не, девятку не надо, зелень займите, девятку не надо. Артик и Чака займите, зелень, остальные, тут у зелени халдим. Уйди из зелены. Кирилл, ты, он же тебя убьет. Пошли на единицу, перетянитесь на единицу. Палец дай мне, Джон, палец. Чак, палец дай на парапеле. У них вылет. Это еще ничего не значит. Да, заходим. Давай, у них вылетел там один. И меня На проехал. ноль Меня сразу. на ноль, Андрей, меня на ноль. Я подсажу. Подойдите, я сейчас инфу солю. Давай тоже туда, да. Все, хватит. Давай, сам. Засечка, полный крест. Заходим, давай. На планту уронил. На планту. Убить за сеткой. А, все. Красавчик. Все бойцы Хорош. противника убиты. Мы победили. Идем также два халдин. Установите Два бомбу халдин. возле одного из объектов. Раунд начался. Зелень займите, Артик и Чак. Остальные... Возьмите бомбу Тут вторую, ничего. Да, зелень куда, халдин. что надо? Остальные тут халдин. У аварии. Есть уже шляпа какая-то. Где есть? Или показал вкусно. Не, нет. Эй, не снял. Блядь, антихед не снял. Не, я не попал по типу антихеда, ты чё? У меня звук Ну, такой был. Вроде не попал по антихеду. Пошли на единицу с подсадками. Палец дай мне. Андрей, палец. Перетянитесь быстрее. Быстрее. А, все их лучше. Марьяша вон. Давай, меня на ноль кинь, Андрей. Ребят, быстрее, на мусор все. Сейчас смотрите. не спешите сейчас так сразу Чак, заходить. отдавай окно. Не, я сейчас подожду, пока лучше, чтобы они не за... Что делать? За ней, я с балкона Пески спрыгну, короче. есть. ХП, брат. Пошли! Ну, это плент на 2. Игрок с бомбой убит. Так, Один. Воля на снайпер. пленту один. Хорошо, последний. Мы выиграли раунд. Хорош. Вражеский Так, отряд разбит. или нас. На рынок. Штурмовик. Защитите У нас один стратегические штурмовик. объекты. Короче, я и нас на рынок. Если это один будет, мы окно откроем. Один. Один побежал. ХП бронь. Час назад. ХП бронь. Окно справа есть. Подкат есть. Подкат заходит. Окно Право. открываем. Окно открываем. Какой брони? Окно открываем. Брони. Окно отбиваем. Да не все уже точно. Ну любой мир, давай. Артик на 0 подкинь, слева есть. Их опять Блин, есть, давайте, Арт, парни. за Я в броню окно просил. пошел. Пойму, блин, где они?
Давай, хорош. Врача, срочно! Хорош. Помогите мне! Где? Круп, смотри, сейчас резать будет наверняка. Резает балкон. Резает в окне. Окно, иди, Ой, поднимай. давай. Возьми СРМ. Смотри. Не лезь туда, не лезь. Смотри с другой стороны. Да. Резает. Да. Блять, фул дал, сука. Бомба у вас. Подкате. Иди, блин, уже туда пройди. Возьми, блядь, нормальный стол, ты чё? Тебя видно всем. Смотрит. Зря ты, ой, зря. Мею с калашом, снайпер, блядь, с дробовиком. От чего добились мы? Давай. Ебать. Я уже думал, 2 хедшота сейчас будет. Где Фейт? Да в окне. Не вижу больше. В окне, наверное. Мед точно в окне. Идет на мусор. Мусор мед. Минку поставь на бомбу. И жди. Так, в окне ресать идет. Ресает. Есть идея. А. Наша команда уничтожена. Мы Да. проиграли раунд. Короче, под окном чак. Защитите Я на стратегический рынок. объект. Раунд начался. Если один будет, Один Один. пробежал. под окном. Вот. Окно отдуваем, пацаны. Отдавайте им этот план. Граната пошла! Смотри, подкат. Кидаю гранату! Оп. Двойка, 2. На респе подкиньте, на респе. На респе меня. У них вылет. Никуда не спешите. Их уже Пока два раунда план уже. поставят. Уничтожено! Пока план поставят, ждите. Подождите, все вместе зайдем сейчас. 9 убил. Дай брони, Фейт, иди сюда. Сливайся там. Осторожно, граната! Ребята, Блять, на что? полке. Ебать, вы слились, я ебал. Блин. Мы проиграли. Как мы не, всемиром, ёпта, блядь? ребят, Они в шестером не, играют, я блядь. сказал, Защитите стратегические объекты. блядь, Раунд начался. Семерым слили. не лезьте в кулак никуда. Все вместе Крысятник есть на одновременно. дневке. Один человек. Один, все подсадились. Ой, Чак, ну. Смотрю, что-то я увидел, был на подсаде. Если нет, я съебаю. Просто прокидываю. Встань. Смотрите, подкат. Подкат, смотри, он снял. Смотрю. Не дай бог там кто-нибудь пройдет. Мини ставьте. Обратно пока. идут. Двойка будет. Двое Двое точно ушли. Ожидаем. Ждем тоже. Мед Архимед, на куда? планту уже. Дейл снял. Ну, пошли в спину теперь. Лесом Дейл. Бомба установлена. Крыса ебаная, Павел. Фулл хп Полный прокинули. Последний кулак, хотя ящики. Давай быстрее минируйте. Все, зашел. Нам удалось обезвредить. Ребят, никуда не Раунд выигран. спешим. Все одновременно зайдем. Защитите Чак, стратегические под окном объекты. встань на единице. Раунд Остальные начался. все на двойку, иди сюда. Адам, они пикнут. Сам вышел. Рынок, Зигу заходят, Синку заходят. Нет, идите быстрее, где живу? Фулл хп. На лестнице гранаты, давай, Чак, заходите. На пленту Чак, есть. слева, чек. План, да. Ну, помогите, вас прикрывай, да? Окно, Господи, так, блядь, двое в Господи, окне. Грейси. Спрыгнул. Сзади, Кирилл.
Рынок. Еще. Наш отряд разбит. По нему вообще Мы урона нет. проиграли. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Короче, идем. Не выходите. Вот, хорошо. Микро потуши. Двойка. Двойка. Там хавы что-то. Зелень есть. Инна, будь на рынке, будь Инна. Чё? А чё я-то скажи? Да ёб не, твою не, мать. ёб твою. Рейс у тебя там. Как ты? Ну он один здесь. Нет, двое. Ну, блядь, Медик, вряд ли. медик есть, нет? Нет, два стрелка здесь. Еще там. Инжи, штурм. Трое здесь на Не зелени. дай сразу, Джон, дай броню, ебу. Осторожно, граната! Ребят, не лезьте. Да не лезьте. Проклятие! Черт, как больно! Так, меди, ведет, ребятки. Уйдите с тупика. Джон, уйди. Лучше не. Ильна, не стреляйте, просто не дай им идти. Показывай, что ты есть. Блять, там Хорош. уебывался, Марьяныч. Второй без КП там тоже. Киньте грену туда. Резнул, Сука. блядь, зелень. Я не Кирилл, могу. есть там? Посмотри еще. За коробками Да, да, есть. не хп. Не стреляйте с ним, Иди, он до того уйди. нереально убивает. Не стреляйтесь. Мне нужен Господи, иди. На мусоре трое. Тут посадись меня. Ой, вот. Да. И длина есть. Да ну Не, успокойся. ёб твою мать. Уходи. За коробками. Двойка. Заходит, тут зелень. Девятки, За Зелень кулак. трое. Девятка инж. нужен броник! Девятка инженер. Блин, до тупика, да что вы не смотрите? Все, двое. Все, Спокойно. вот последний. Мы Тупик, выиграли хорош. раунд. Вражеский отряд Красавцы. Я с СРМ, короче. С трех обоим, короче, нихуя ни по кому не попал. Ни разу. Мне вот эту пушку, думаю, сейчас затащу по-любому. Нет, понимаешь, две обоймы выстрел. И твоё, Нет, да? даже две. Да бля, я по не попасть, в принципе.